Ну что ж, поисследовав нашу подводную лодку, по крайней мере то, что смогли найти и то, что нам было доступно, теперь пришла пора заниматься нашим основным делом. Спасать мир. Мистер Бласкович, I'm curious. How did it... Well... Такая прикольная... Котя. Или это не Котя? Ну, Ингеле, did you solve the problem in the shooting range? Да, разобрался я. Ah, well done, Ingeле. You fresh apple, you. Blaskovich, your lady Anya, she was here looking for you. Oh, yes. Anya found Caroline's notes about the American resistance cell in New York City. Look for her in Caroline's room. Have you listened to the Käfer, Herr Seth? Yeah, what, Madele? Mond, Mond, yeah, yeah. Behind, wir sind die Band, die Käfer. Have you listened to their music? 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 You want my head to explode? Madele, it's music, she calls it. They sing very well. Yes, yes, they do. And they look good, too. Oh, of course. That's not a bad thing, is it? No, it's not bad. No. Johann is my favorite. So mysterious. Oh, very mysterious. Now, I remember romance. Yeah, I do. Vaguely. It's just make-believe. Mother doesn't like make-believe. She has my marriage already arranged to the son of the head of the secret police in Berlin. That's fantastic, fantastic. I don't know anything about him except that he sweats a lot, plays golf all the time, and smells of onions. I hate onions. Yeah, well, you are free of your mother right now, no? Yeah, you can go on any romantic adventure you like. Just do it. Yeah. I suppose that is true. Mond, mond. Madeleine, do me a favor. Just you catch, all day long. Mond, mond, behind wir sind unter dem großen Forscher. Mond, mond, behind wir sind unter dem. Ой, Господи. О, Господи. Так, значит, идти в комнату Кэролайн, да? Так, Кэролайн, Кэролайн. Фух, так. Комната должна быть здесь, если я правильно все помню. Ну, чё ты плачешь, милая? О, Уильям. I can still smell her in here. I found Caroline's notes on the American resistance cell in New York City. I know their exact location. Go talk to Wyatt for me. I asked him to do something, and he wouldn't come out of his room. We have to gather everyone to get ready for our next move. We've almost arrived in New York City. Хорошо, как скажешь. How am I gonna tell her I'll be joining you, Caroline? Make her watch as I fade away. Maybe she already knows. Keeps pretending, like me. О, Господи, да хватит тебе ныть об этом, ты выживешь. Иначе мы не увидим третью часть. Если разработчики все-таки вздумают запасать трилогию. Да, привет. Так. Так, значит, пошли к себе. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. А, это бомба-то. Господи, так. Мне Вайет, ну. А, Вайет. Так, Вайет. Вайет.
О, все, типа сразу же покинуть уровень. Хорошо, единственное, с чем я пока не разобрался, это то, как же нам открывать эти коды Энигмы. Видимо, я пока не могу этого сделать. Хотя, возможно, где-то эта штука у нас все-таки есть. Только я ее не нашел. Но это не точно. Вот. Ну, ничего. Когда сможем, тогда откроем. Так, кстати, о. Мастерская сета, тирубка, каюта Каролайн. Вайт, Винджей, Бомбаты, Макса, ступеньки, лестница, создание, хорошо. Ладно, позже разберемся. Gosh darn it, the heck! What's up, Cap? I reviewed Caroline's notes. The New York City Resistance Group is concealed at the top of the State Building. Is said? Yes. I assume the high altitude means the radiation is at tolerable levels? Yes. However, we can't simply fly in there in our Nazi helicopters because we're gonna be shot down. Can we reestablish contact, let them know that we're coming? I've looked, but I couldn't find any means of contacting them in Caroline's notes. Well, we'll have to approach from ground level. Introduce ourselves face to face. Ground level? I mean, the whole city is saturated by fallout from the Nazi atom bomb. Lethal levels of radiation if we go there without protective wear. Well, this one, this armor will protect from all radiation. Guess you're going this one alone, Cap. What else is new? Mbate, can you give him a ride? Easy. Sure, boss. Can I help? Weiter geht's, Port. Und dann continue. Straight forward. You got it, Blondie. Hey, big friend. You better watch out for the crocodiles. Crocodiles? He's not New York Underground crawling with crocodiles. But no. I'm from Texas. Jesus Christ. Ох, сколько обучения. Да я понял. Так, и этой машины Enigma у меня пока нет. Где эта машина, пока непонятно, но где-то она по-любому есть. Все, ребята, отчаливайте. Дальше. Ну, разумеется, стандартная шутерная механика. Если мы куда-то пришли, то за нами обычно все пути заваливаются. Да, радиация эта штука, конечно, жесткая. Не поспоришь. Интересно, дышать я тоже могу долго. О-хо-хо-хо-хо. Лимиты все-таки есть. Хорошо. Будем иметь в виду. Опять можем найти лазерную установку.
что в принципе довольно-таки неплохо. Should be possible to blow that hatch open from the inside. Так, что-то еще полезное, блин. Только одно здоровье. Зачем мне тут здоровье? Сражаться там не с кем. Записок вроде как тоже нету никаких. Это опять же не точно. Да. Так, лестница. Где-то есть лестница. Потому что я отчет пока и не понял. Кого и стопе. Что это было? Эвана как? О, господи, еще. Да вы издеваетесь. Так, а гранат у меня есть? Ну, давайте гранату кинем. Да ну нафиг! Граната оказалась слабая. Вот это нежданчик. Чего-чего, а то, что граната слабая, окажется, потому что выбить. Я не ожидал. Ну да ладно. Cap, you there? Listen, Cap, transmission's weak. Make your way through the city and reach the state building. And watch out. Whoa. Jeez, my head. Whoa. Oh, feeling a little lightheaded, Cap. Hey, watch out for the Nazi search parties, is what I was going to say. Ну ты решил меня удивить. Я бы не догадался, кого мне нужно бояться. Вот серьезно, честно, вообще, даже не понял. С ними справлюсь, наверное. Ох, да, дойти туда будет непросто, далековато, далековато. Я бы сказал, даже очень далековато. Надо каждый уровень обыскивать на поиск, на предмет всяких записей. Это эпично. Так в каждый угол заглядывать. Потому что все, что может быть полезно, может быть абсолютно. Опа-на. Вот те и приехали. Не успели насладиться. Тебе. Тут вряд ли что-то есть интересное. Но в целом. Фу. Но
немножко освежит. Да, плывешь ты быстрее, я понимаю, что ты в броне. Хорошо. Постараемся сделать все как можно тише. Хотя, зная себя, это вряд ли возможно. Жалко, что мы не можем лечь. Вот это вот обидно, что мы не можем лечь. Так было бы гораздо удобно прятаться за некоторыми укрытиями. Так, 30 метров до цели. Ich erwarte regelmäßige Statusberichte. Melden Sie mir alle Anzeichen verdächtiger Aktivität. Jawohl! Блин, где ты, упырь? Неужели ты наверху? Фак. Где ты, выродок? Как я сказал, скрытно особо не получится. Но хоть немножко, но я постарался. В половину снес себе ущерб, который мог бы у меня быть. Кстати, я что-то у них будто не забрал. Или забрал. Нет, не забрал. Ах, хорош. Ты же в стену стреляешь. Лошара.
Откуда же вы беретесь? Тревога что должна была уже давно уйти в небытие. Надейся. Вернут, догонят и еще раз вернут. Наивные. Теперь ты мой. Симпатично. Так. Так, ну что ж, я думаю, что пришла пора покинуть это место, так как мы тут уже побывали везде, где могли. И пришла пора нам топать дальше. Ей. Ну что ж, давайте этот комплект мы пособираем по полной программе. А уже потом будем тратить. Успеется.
круто. Еще и местные дроны. Только дронов мне не хватало. Для полного счастья. Ну, зашибись. Почему ж ты так далеко, упырь? Теперь все придется делать по стелсу. И на всякий случай, я думаю, будет логично сохраниться. Es war nur etwas schwierig, eine ehrfürchtige Pose aufrechtzuerhalten, die andauernd ausgeschert sind und Leute zu verwandten mit Strahlenkrankheiten durch die Straßen kommen. Ein Akt der Gnade, wirklich. Nicht gut, da lief nur eine Wette unter Panzerfahrern, dumme Kobiane. Oh. Дрон, как же ты мне надоел со своим этим визгом, что просто капец. Интересно, а как можно сделать так, чтобы все было изи? Ну, то есть, серьезно, как мне уничтожить этого дрона бесшумно? Кто мне подскажет? Господи, что ж ты такой зрячий-то? Хорошо, я не гордый, можно еще раз попытаться. Падла возвращается. А если я его здесь... Хотя он же враг вроде как, если это не будет. Ну, короче, без... Хрен бесшумно я это сделаю. Ну, конечно, тогда это возможно. Но так как я хочу тут все поисследовать, то, разумеется... Вести себя тихо не получится. Зато убьем всех. Это уж наверняка. Вместе с подмогой.
Изрешетим всех. Больше о подкреплениях можно не беспокоиться. И нахрена идти по-тихому, если можно погромко. Главное делать все тщательно, и тогда все будет изи. В метро. Не пугайте меня так. Так, хорошо. Спуститься в метро. Да сейчас спустимся. Господи. Что у нас по карте? О, по карте вот два интересных места я уже пропустил. Три даже. Ёлы-палы. Вот это я даю. 4, 5, 6, 7, 8. Охренеть. 9. Что? 10, блин. Вы что, вы издеваетесь? О, май гад, был. И вы вот это хотите, чтобы я сейчас вернулся обратно, все собрал? Там мне как бы не сложно. Почему бы и нет? Давайте посмотрим, где же я упустил что-то важное. Ну да.
Хорошо, что я еще пропустил? Золото. Вот оно что, я упустил золото. Так, теперь мне нужно вернуться обратно. И еще вот сюда пройти, если есть возможность. И вот тут забрать что-то интересное. Тебя. Золото. А я понял. Все, исчезай. Вот так вот. Внизу мы еще целую кучу всего тут не посмотрели. Хотя тут наверняка тоже имеется своя прелесть, которую мы просто обязаны подобрать, раз нам показывают.
что ж, вроде как теперь, когда нам на карте открылись места, где же я все пропускал, вроде как я все собрал. Но это, конечно, не точно. Надеюсь, что дальше будет лучше. Опа. Еще одна интересная находка. Oh, ich mach mich auf den Weg zu einem Autohändler. Ein kleiner Volkswagen, der macht es nicht mehr. Mercedes-Benz stattdessen, den fahr ich dann aus wie besessen. Aber leider fehlt mir das Geld auf weh, und so bleib ich halt bei meinem kleinen VW. Hab gerackert den ganzen Sommer lang, doch der Verkäufer meint, ich bin nicht mal nah dran. Neue Benz, das ist ein toller Schlitten. Da passen wir alle rein und das ohne Bitten. Doch mein Babe sitzt immer nah bei mir, oh je, me, me. Und so bleib ich halt bei meinem kleinen VW. Doch Babe sitzt immer nah bei mir, oh je, me, me. Und so bleib ich halt bei meinem kleinen VW. Kleinen VW. Дальше мы не узнаем что-то. Так, ну, вроде бы все, давайте спускаться и идем дальше. Наша задача спуститься в метро. Давайте уже это метро найдем. Ну и долго искать не пришлось. Еще что-нибудь интересное есть? Жалко, что не высвечивается, вот когда надо. Вот находишься рядом с чем-то. Оно появилось у тебя на карте, но нет. Так, это шняга не работает. Что теперь? Опа. Оказалось. По-любому заставят меня вернуться сюда. Интересные машинки тут стоят, однако. Thank you.
State Building. Caroline, will you help light the way? Да, чё-то я, походу, слишком рановато спустился. Так, сразу есть раз, два. Ой-ой-ой-ой-ой, так, обратно мне уже никак. Обидно. Ну, не знаю. Я тут все вроде как обыскал, поэтому... Что смог найти, то нашел. Нет, так нет. Я не настолько шизанутый, дабы собирать абсолютно все. По крайней мере, в то время, когда делаю прохождение. Так что все, идем. Walk to the state building. Caroline, will you help light the way? Привычка включать фонарик на эту F. О май гад. Вообще тут живы. Давай. Не. Не хочет вылезать. Жаль. Тут есть на что посмотреть. Спасибо за патроны. Я думаю, что в скором времени мне как раз они очень сильно пригодятся. Красивая точка. Окей. Будем иметь в виду, что тут уже становится немножко жарковато. Хотя прошел я уже немало. Где 25 брони было? Ладно, не важно. Хорошо. Так, пойдем вперед, возьмем себе интересность. И дальше идем по сюжету. Проходи!
крокодилы! Они существуют! God damn. Should have listened to Bombate. Они существуют, ура! Уже на месте. Ишь ты как быстро. Да ну я ж не нажимал Е. Зачем так игра делаешь? Зачем? See if there's some way to power up this old train. Ничего нет. Ну, не может такого быть, что ни записок всяких, там ни мелодий, которые я еще должен 3 штуки найти на этом уровне. Should get to work on upgrading my weapons. Лучше. Okay, train's got power. Let's find the controls and see if it moves. Улучшить всегда успею. Вы
Фу, блин. Чуть не охренел. Давайте побегаем, пособираем осколки брони. Выкинуть эту хрень нафиг. Она, конечно, прикольная, но как-то такое. Уэ. Что ж, никакое. Это место, знаете что, напоминает довольно-таки метро, где мы уже были, в месте, где нам показалось, что везде тени, призраки, нуждающие души. Жутко, но интересно. Здесь мне никак не выбраться, дабы выпрыгнуть. Хотя смысла-то в этом-то и нет. О. Покинуть. О, все? Уровень пройден? Да ладно. И это все? Я-то думал, мы тут сейчас будем по полной штопе по программе. Ну, вроде как мне больше не показывается, что я что-то упустил. Ну, хотя сколько тут еще? Три мелодии вроде должно было быть. Одну я нашел, где еще три. Вот, я без понятия. Надо было более тщательно искать. А, ну, пускай делают это те, кому это очень сильно нравится. Ну, а мы на этом завершаем уровень. И продолжу я долбить эту игру уже, возможно, завтра. А на сегодня я уже, как вы понимаете, слишком устал. Ввиду всех этих многих событий. Поэтому вот так вот. Cap, you should know. Oh, wow. Look at these stars. Anya, you see this all bright, all knowing. Oh, gosh, look. Oh, they're zooming away. Wait. Wait. William, why you just left? I don't know where. If you are on Fifth Avenue, the state building should be near. Ну, хорошо, раз так. Отлично, прилетели. Ничего не скажешь. Ладно, ребятки.